Пчела на поилке гудит. Хоть и прохладно, плюс 7 градусов. Северный ветерок. Но вот поилка мелкая. Немного прогревается. Хорошо бы, конечно, подогрев воды. Но, в принципе, пчела не тонет. Нормально. Пусть она стоит на бочке. Бочка тоже лучами солнца прогревается. Даже через тучи излучение солнечной радиации идет. И бочка сравнительно теплая. Тепло поднимается. И вот пчела берет воду. Активно берет. Ну все, пока. Будем ждать тепла. Вот так вот на поилке сегодня в обед. Пчела активно берет воду. Вода нагрелась. Пчелы много.